Далее перкуссия грудной клетки. Проводится по срединно-ключичной, среднеподмышечной и лопаточной линиям. На симметричных участках тела начинается над ключицей. Проводим громкую перкуссию. Далее непосредственно по ключицам. И далее на симметричных участках тела, но на левой стороне только до третьего межреберья. Справа до притупления звука. И так далее. Далее. По средней подмышечной линии, когда проводим перкуссию, первое положение пальца плессиметра вертикальное, далее горизонтальное. И далее также на симметричных участках тела до притупления звука. Далее. Над лопатками. Когда проводим перкуссию между лопаток, просим пациента нагнуться вперед, руки скрестить на груди. И под лопатками. В норме перкуторный звук ясный, легочный. Далее аускультация легких. Также проводится на симметричных участках тела, слева до третьего межреберья. Начинаем над ключицами. Далее уже идем под ключицами. Также по средней ключичной линии. И так далее. По подмышечным линиям и по лопаточной линии. Также на симметричных участках тела выслушиваем не менее 2 дыхательных циклов. И так далее. Сзади над лопатками. Далее просим пациента также наклониться вперед и скрестить руки на груди между лопатками и под лопатками. В норме выслушивается над легочной тканью везикулярное дыхание, а над трахеей и бронхами бронхиальное дыхание. При патологиях существуют патологические дыхательные шумы. Это хрипы, крепитации и шум трения плевры.